приходят один за другим. Их с каждым днем становится меньше. Они не просто уходят. Они уносят с собой нашу историю, состоящую из их боли, из их страданий, из их страха, о тех страшных днях, которые им пришлось пережить. Тому сьогодні ми запускаємо масову акцію, де просимо тебе взяти мобільний телефон, прийти до Карбаба чи Біта, запитати їх про депортацію та надсилати це нам. Це важливо для нашого майбутнього.